Глава 20. Вечер у камина. В своих капитанах я не сомневался. Почти все, кто командовал моими боевыми кораблями, в прошлом начинали службу монастырю в том самом первом отряде, встреченном в таверне. Они прошли со мной долгий путь по морям на корабле «Монастырь», ими же так и названо. Участвовали в пиратских и таперских сражениях на море, на побережье в чужих колониях, в неподвластных нам портах. Принимали и высаживали десанты для рейдов по чужим тылам, а иногда и сопровождали эти десанты для захвата чужих судов. Эти дамочки в большинстве своем прошли через огонь и воду, были в числе первых курсантов офицерской академии Дворца офицеров. Учились в специальной школе «Квартал гвардии сестер». Они в результате службы получали назначение на разные корабли, капитанами и первыми помощниками. У них давно была своя собственная жизнь, и наши пути пересекались все реже и реже. Чаще на парадах или вот так, как сегодня, на банкете в монастыре в честь приезда короля. После банкета, когда короля проводили в его покое, после отъезда всех остальных капитанов по своим квартирам и кораблям, я со своим первым отрядом сидели в малом зале монастыря перед камином с вином и тихой грустью. Дамочки рассказывали мне и друг другу о своих приключениях, воинской службе, о подчиненных, кораблях. Вот только шутки как-то не получались. Всем было грустно. «Капитан, расскажи нам, что нас всех ждет в будущем?» — произнес кто-то. Они так и звали меня капитаном, когда были одни, хотя при людях звали как положено. Адмирал, святой Александр, святой Отец и прочее. Раз они обратились ко мне так, то это значит, что в зале нет никого постороннего. А на часах за запертыми дверями стоят самые надежные стражи. И никто нас не услышит. Знаете, дамочки, я ведь не оракул, не предсказатель. Я не знаю будущего. Но ведь ты предсказал всем нам и светлое будущее, и большой интересный мир, и долгую яркую жизнь, и быстрый карьерный рост. Помнишь? Помню. Это было давно, как будто в далекой или прошлой жизни. Но, капитан, ты ведь колдун и должен все знать. Мы шли и идем за тобой, потому что знаем, что сильнее тебя в этом мире нет никого. Сильнее меня есть. Мне было приятно, но не хотелось их и расколаживать. И этих людей надо найти. Вы даже не представляете, как много сильных людей и среди вас, и вокруг вас. Главное, чтобы человек понял и поверил в свою силу, как это сделали вы все. Но ты ведь еще и колдун. Нет, дамочки, я не колдун. Просто так получилось, что я знаю больше, чем вы, и пользуюсь своим знанием. Но пройдут века, и ваши дети тоже будут обладать такими же знаниями и будут ими так же сильны. Передай эти знания монастырю, нам всем. Пока рано. Должны пройти века. Люди должны вырасти. Они не смогут понять и принять сейчас такие знания. Капитан, а умение омолаживать своих людей ты сохранил? Да, сохранил. Мы давно все не омолаживались. Прошло уже почти 15 лет, как мы получили порцию своей омолаживающей силы. И мы теперь чувствуем, что именно этого обновления нам сейчас не хватает. Ведь ты же омолаживаешь себя. Я отпил из своего бокала. Я ожидал со временем этого разговора. Они сдержали клятву молчания, чтобы никто посторонний не смог узнать о нашем секрете. Я взглянул на Анжелику.
Она сидела в своем кресле и тоже маленькими глотками потягивала вино из бокала и с интересом смотрела мне в глаза. «Дамочки, вот берите пример с нашей настоятельницы. Она не стремится и не хочет привести свою паству в недоумение своим омоложением, внести разлад в умы людей, принести в их мир несбыточную мечту о невозможном. Да и о себе самих подумайте. Ведь вот сейчас вы все рассуждаете и видите мир как взрослые умные женщины, и такими останетесь. И вот такой мозг, такие взгляды станут жить в молодом теле, в котором будут бурлить юные страсти и желания. Это сложно будет для вас. Да, я омолаживаюсь, но очень осторожно, чтобы люди думали, что я просто хорошо сохраняюсь, не более. Сандер, а ведь можно типа собрать нас всех на какую-то особую молитву, публично, но отдельно от всех, и сделать так, чтобы после этой молитвы мы все омолодились. И это чудо было бы объяснимо и не требовало бы больших объяснений кому-либо. Все сочтут, что это твоя животворящая молитва с нами такое сделала. Но для этого нужна какая-то большая сила и всеобщая радость всего народа, чтобы такое деяние Господне поверили. Что вы можете такого предложить? Ведь такая всенародная радость не должна быть будничной или часто повторяющейся. Сандер, а ведь у нас готовится большой поход на островное государство. Будет участвовать весь флот короля и почти весь флот монастыря. Нам придется много и трудно поработать. Разве это не повод для того, чтобы собрать нас всех отдельно для такой молитвы? Я подумаю, дамочки, подумаю. Вы, главное, победите, а там видно будет. Давайте расходиться по своим кельям, я сегодня устал. Ну что ж, у них будет достаточно сильный стимул выиграть тот бой, поход в войну.